안녕하십니까. Здравствуйте. 예. 우리는 지금 마태복음 세계 속에 들어와 살고 있습니다. Мы сейчас живем в мире Евангелия от Матфея. 마태는 제가 한 번도 만나보지 못했지만 Я, конечно, ни разу не встретился с Матфеем, 마태 마음 안에 역사하는 예수님을 우리가 만날 때 너무 행복하고 즐거웠습니다. но когда мы встречали Иисуса, который есть в душе Матфея, то мы могли также приобрести веселье и радость. 확실하게 알 수 있는 것은 마태는 우리가 갖지 못한 정말 깊고 신비한 하나님의 마음을 가지고 있었습니다. Точно мы можем сказать, что Матфей имел удивительную глубокую душу Иисуса. 어떨 땐 저는 이런 생각을 합니다. Знаете, порой я думаю об этом. 마태가 이 마태복음 기록할 때 자기도 있는 영적인 거 다 깨달았겠나 싶은 마음이 들 때도 있습니다. Да, мне интересно, Матфей, он все понимал, всю эту глубину духовности, которую описал здесь, в этой книге. 성경이 너무 신비해서 내가 성경을 읽으면 읽을수록 옛날에 생각해보면 새로운 걸 깨달을 때가 정말 많거든요. Знаете, Библия настолько удивительна, что каждый раз, когда я читаю эту книгу, все новые и новые обнаруживаю в ней. 이제 오늘 마태복음 제 26장을 이야기하게 되겠는데요. А сегодня мы будем говорить через 26 главу Евангелия от Матфея. 마태복음 28장까지 있는 거 벌써 우리가 26장에 들어섰습니다. Евангелие от Матфея состоит из 28 глав, а мы уже смотрим 26 이제 главу. 26장, 7장, 8장은 끝이 나는데 26 глава, 27 и 28, и так закончится Евангелие от Матфея. 마태하고 사귀다 마태하고 헤어지다가 막 섭섭한 마음이 지금부터 들기 시작합니다. И я уже начинаю немного грустить из-за того, что буду прощаться с Евангелием от Матфея. 마태복음 26장 1절에 예수께서 다 말씀을 다 마치 제자들에게 이르시되 너희 아는 바와 같이 이틀이 지나면 유월절이라 인자가 십자가에 못 박히기 위해 팔리리라 하시더라. 26 глава, 1 стих. Когда Иисус окончил все слова сии, то сказал ученикам своим: «Вы знаете, что через 2 дня будет Пасха, и Сын Человеческий предан будет на распятие». 3절에 그때 대제사장들과 백성의 장로들이 가야바라는 대제사장 안문에 모여 예수를 계기로 잡아주려 의논하되 말하기를 민요가 날까 하노니 명제는 말자 하더라. 3 стих. Тогда собрались первосвященники, книжники и старейшины народа во двор первосвященника по имени Каиафар и положили в совете взять Иисуса хитростью и убить, но говорили: только не в праздник, чтобы не сделалось возмущение в народе. 제 예수님께서 십자가에 못 박히기 위하여 이제 죽으실 것을 이야기하고 있죠. Смотрите, Иисус, Он говорит о том, что Он будет убит на кресте. 똑같은 시간 대제사장들이 모여서 장로들이 모여서 의논합니다. И одно и в то же время собрались первосвященники, книжники и совещаются. 그런데 여러분 이 이야기를 보면 재밌는 것이 뭐냐면 예수님은 십자가에 못 박혀 팔리우리라 죽게 되리라 그렇게 얘기를 하고 있지 않습니까? Смотрите, что удивительно, Иисус говорит о том, что Он будет предан на распятии. 예수님께서 말씀해 너희 아는 이틀이 지나면 유월절이라 인자가 십자가에 못 박히게 팔리우리라 하시더라. Да, Иисус что сказал? Вы знаете, что через 2 дня будет Пасха, и Сын Человеческий предан будет на распятии. 예수님은 하나님의 어린 양이시기 때문에 유월절 절기 중에 잡혀서 십자가에 못 박혀 죽으실 걸 이야기하고 있습니다. Иисус, Он является Агнцем Божьим, поэтому Он говорит о том, что во время Пасхи Он будет схвачен и убит. 똑같은 시간에 대제사장들은 모여서 무슨 이야기를 하냐면은 혹시 그 절기 중에 사람들이 많이 모였는데 그때 예수 죽이면 그 민간들이 뭐 민요가 일어날까 하니까 절기 중에 죽이지 말자 그렇게 이야기를 합니다. Но в то же время собрались первосвященники и книжники и говорят о том, что да, мы будем ловить, но только не в праздник, потому что может быть возмущение в народе. 예수님은 유월절에 잡히고 죽게 된다고 이야기를 하시고 Иисус говорит о том, что Он будет схвачен во время Пасхи. 제사장들 말하기를 유월절 예수 죽이면 안 된다. 민요가 일어날 가능성이 있다. 그렇게 말합니다. А первосвященники и книжники говорят о том, что во время праздника нельзя ловить, потому что будет возмущение в народе. 근데 여러분 정확하게 우리가 알아야 하는 것은 예수님은 유월절 절기 중에 죽기로 결정이 되어 있었습니다. Но что мы должны точно знать? Иисус уже определил, чтобы его поймали во время Пасхи. 구약의 이스라엘 백성들 그 절기가 있는데요. В Ветхом Завете есть праздник израильский, 그 유월절이 있고요. есть Пасха, 또 초곡절이라고 하는 천 익은 열매를 드는 초곡절이 있습니다. и есть праздник урожая, когда собирают первый урожай. 그리고 오순절이 있고요. Есть день Пятидесятный, 그리고 이제 나팔절이 있고요. и потом праздник труб, 그 다음에 초막절이 있습니다. и потом праздник жертвоприношения. 이게 5개의 절기가 있는데 Есть 5 праздников, 이 5 절기는 예수 그리스도를 나타내는 절기. и все они символизируют Иисуса Христа. 유월절은 어린 양을 잡아서 피를 문술 주에 바름으로
그 집사는 구원 않는 그 절기죠. Да, Пасха символизирует о том, что нужно убивать агнца и кровь мазать на косяки двери, и так они приобретают спасение. 그 예수 그리스도 십자가에 못 박혀 죽으심으로 말미암아 우리가 구원받는 그 이야기를 유월절 통해 하나님 나타내고 있습니다. Через Пасху Бог выражает о том, что Иисус Христос умер на кресте и спас нас. 초곡절은 뭘 가리키냐면 첫 익은 열매를 드리는 그 절기를 가리켜 말하는 것입니다. Да, праздник урожая — это когда люди получают радость, собрав урожай первый. 이제 그 처음 어떤 나무 처음 익은 열매를 이제 흔들어서 하나님께 제사로 드리는 그 초곡절입니다. Этот праздник проводился тем, что брали первый собранный урожай и приносили Господу Богу. 초곡절은 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽었다 사흘 만에 부활의 첫 열매 대신 그걸 나타내기 위해서 예수의 부활을 나타내고 있습니다. Да, и этот праздник символизирует воскресение Иисуса, который воскрес Иисус и потом приобрел первые плоды. 그 처음 익은 열매를 먹는 그날부터 7주를 계산합니다. И потом, после того, как ты собрал первый урожай, 7 дней считают. 7주를 계산하면 7, 7이 49, 49일 그 다음 날이 50일인데 50일 절기 그게 오순절입니다. Да, 7 недель и 7 недель на 7 получается 49 дней. И 50 день — это день Пятидесятный. 예수님께서 십자가에 못 박혀 사흘 만에 부활하시고 Иисус умер, и через 3 дня Он воскрес. 이제 40일 동안 세상에 계시다가 И на протяжении 40 дней Он был на земле. 이제 예수님은 이제 승천하셨습니다. И потом Иисус вознесся. 그러나 오순절날 딱 50일째는 성령이 강림하는 그 이야기가 나오죠. И день Пятидесятный рассказывает о том, что Дух Божий спустился на землю. 오순절은 성령이 이 땅에 오시는 그것을 미리 얘기하고 있는 거예요. Да, Пятидесятный праздник символизирует о том, что Дух Святой придет на землю. 그리고 이제 나팔절이라고 하는 절기가 있는데 Да, есть праздник труб. 나팔절은 예수님의 재림을 가리켜 말해주고 И 있어요. этот праздник символизирует пришествие Иисуса. 예수님께서 공중에 천사의 나팔 소리와 함께 임하신다고 이야기를 하고 있어요. Да, написано, что Иисус придет под звучанием труб. 그러고 난 뒤에 마지막에 초막절인데 영원한 나라에서 우리가 주와 함께 거하는 그걸 가리켜 말하고 있습니다. И последний праздник символизирует о том, что мы будем с Господом Богом жить в вечном мире. 그래 이제 이 다섯 절기가 구약의 5대 절기인데 이 5대 절기는 예수님에 대해서 되어질 일들을 이제 5가지 나누어서 우리에게 이야기해 주고 있습니다. Да, и эти 5 великих праздников, которые есть в Ветхом Завете, символизируют о тех вещах, которые произойдут через Иисуса. 거기에서 예수님은 반드시 6월절 절기 중에 죽어야 했습니다. И в этом празднике нужно было, чтобы Иисус умер именно в Пасху. 그래서 이제 예수님은 6월절 날 절기에 죽을 것을 미리 예언하고 계시죠. И поэтому Иисус уже предсказал о том, что Он умрет во время Пасхи. 근데 그 대제사장 이 사람들은 자기들 의논하기를 6월절에 만일에 예수를 죽이면 민요가 일어날 거 하니까 그렇게 하지 말자 하고 이야기합니다. Но первосвященники собрались, и что они сказали? Давайте не будем убивать Иисуса во время праздника, потому что может быть возмущение в народе. 그러니까 이제 제사장들의 결정은 그렇게 결정이 났지만 Хотя решение первосвященников закончилось таким 이제 образом, 예수님께서 6월절 절기제에 죽어야 했으니까 но поскольку Иисус должен был умереть во время Пасхи, праздника, 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽으시는 그 죽음이 6월절 이 절기 중에 있는 게 너무 분명하다는 거죠. поэтому то, что Иисус умирает во время Пасхи, это уже точно было, уже очевидно. 우리가 이 세상에 많은 계획이 있고 결정한 게 있지만 결국 이제 이루어지는 하나님의 뜻을 따라 이루어지는 걸 봅니다. Смотрите, мы, живя в этом мире, имеем очень много планов, но все, что происходит, происходит по воле Бога. 제가 이제 복음을 전하면서 제가 여러 가지 어려운 일도 하고 대적하는 사람도 있고 비난하는 사람도 많습니다. Знаете, когда я занимаюсь делами Евангелия, очень много появляются проблемы и тех, которые противятся мне. 비판하는 사람들도 많습니다. Есть люди, которые устраивают гонения. 근데 제가 지난 여러 해 동안 주님 안에 살면서 확실하게 경험한 건 뭐냐면 Но на протяжении многих лет, живя в Господе, что я точно смог испытать? 어떤 사람들이 저를 이렇게 핍박하고 대적하고 그래서 제가 일을 막는 것 같지만 Да, некоторые люди устраивают гонения. Мне кажется, что мне тяжело сейчас из-за этого. 하나님께서 나에게 대한 뜻은 그대로 이루어지 그 뜻이 변하는 건 아닙니다. Но это не значит, что та воля, которую Господь Бог хочет совершить через меня, она меняется. 전에는 제가 저 사람 때문에 내가 뭐 집회를 못 하게 됐어. 저 사람이 전도를 막아. 저 사람이 시험에 우리 형제들 시험 들었어. 그런 이제 이야기들을 많이 합니다. Раньше я часто говорил, из-за этого человека я не смог провести библейский семинар, или из-за этого человека наши братья попали под искушение. 그러나 그들이 어떻게 하든지 간에
하나님의 뜻을 돌이키거나 바꿀 수는 없는 겁니다. Но что бы на самом деле они ни делали, они не могут поменять волю Бога. 이제 그 다음부터 제가 이제 자주 그런 걸 뭘 느끼느냐 하면은 И тогда после этого, что я начал часто чувствовать? 내가 되어지는 모든 일은 하나님의 복음 안에 하나님 뜻 안에서 이루어지는 거예요. Все, что я делаю, это происходит по воле Господа Бога в Господе. 그렇기 때문에 누가 나를 어떻게 한다고 해서 방해하는 거 어려운 것 같지만은 하나님의 뜻을 막지는 못해. И поэтому неважно, как другие люди поступают к нам, они не могут препятствовать воле Бога. 특히 로마서 8장에 보면은 만일에 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하리요 하고 말하고 있습니다. Да, что написано в послании к Римлянам 8 главе? Если Господь Бог за нас, кто против нас? 그 열면 닫을 사람이 없고 닫으면 열 사람이 없는 그이가 가라사대 내가 내 앞에 열린 문을 두어서 능히 닫을 자가 없으리라. Да, если Он откроет, никто не затворит. Если Он закроет, тогда никто не отворит. И как Он говорит, я отворил перед вами дорогу открытую. 저는 복음을 전하면 참 많은 시련을 겪었고 이렇게 어려움을 겪었었는데 한때는 내가 생각하기를 이제 나는 여기서 내 인생이 끝나는구나. 내 전도가 여기서 끝나는구나. 그럴 때가 몇 번 있었습니다. Занимаясь делами Евангелия, я часто испытывал разные трудности, поэтому я много раз думаю, на этом заканчивается моя жизнь, на этом заканчивается мой путь Евангелия. 너무 억울하고 너무 슬프고 너무 안타까웠습니다. Мне было очень печально, и мне было очень жалко, что на этом заканчивается все. 근데도 하나님 꽃길을 보면 길을 계속 여는 딴 길을 마련해 걸 볼 수가 있었어요. Но я всегда мог видеть, что Господь Бог приготовил другой путь в такой ситуации. 어떨 때 내가 전도하거나 말씀을 전할 힘을 잃어버릴 때가 있었습니다. Порой бывало, что у меня не было силы, чтобы передавать Слово или передавать Евангелие. 그래서 내가 막 힘을 잃고 있을 때 И в тот момент, когда я находился без силы, 내 마음에 어떤 마음이 드냐면은 о чем я подумал? 네가 왜 하나님 말씀을 전하지 않아? Почему ты же передаешь Слово? 말씀을 전하면 뭘 해? Какой смысл передавать сейчас 쟤는 Слово? 구원도 안 받을 것 같고 구원받아도 안 될 것 같은데 Мне казалось, что люди не получат спасения, а даже если получат, ничего с ними не будет 제가 хорошего. 그런 마음을 가진 지 한두 번 있었습니다. Да, пару раз я имел такую душу. 복음 전해도 안 될 것 같아. Мне казалось, даже если я буду передавать Евангелие, у меня не 근데 내 получится. 마음에 어떤 마음이 드냐면은 Но какая у меня душа 그럼 появилась? 네가 지금 복음을 전할 수 없느냐? Тогда разве ты не можешь передавать сейчас 전할 Евангелие? 수 있지. Нет, я могу передавать 전한다고 Евангелие. 뭐 전해도 안 될 건데 뭐. Но из-за того, что я буду передавать Евангелие, это не значит, что что-то 그 마음이 изменится. 내 마음에 많이 와서 잡았습니다. Часто такая душа устояла в моей 근데 душе. 하나님 그때 내게 어떤 마음을 주셨냐면 Но как в такой ситуации, какую душу мне Бог давал? 너 지금 복음을 전할 수 있지. Ты сейчас можешь передавать 그럼 Евангелие. 네가 전할 때까지만 전해봐. Значит, пока передавай, пока можешь. 전할 수 없으면 못 전한 건 문제가 안 되고 Если ты не сможешь передавать, 그럼 тогда... 하나님 문제. 네가 전할 수 있나 하면 네가 문제지. Да, если, например, ты можешь передавать, это значит проблема Бога, а не 근데 твоя. 전해도 별다른 내게 뭐 일이 진전이 없을 것 같은데. И мне казалось, что даже если я буду передавать Евангелие, ничего не изменится во 근데 мне. 제가 이제 복음을 그래 전할 때까지 전하자. Но я решил, ладно, я буду передавать Евангелие, пока могу. 분명히 좀 있으면 모든 게 막히고 안 될 것 같았는데. И мне казалось, что вот-вот все будет мешать, закрыто все 복음을 пути. 전하다 보면 그런 문제가 스스로 다 풀리는 거예요. Но когда я передавал Евангелие, все пути открывались. 안 될 것 같고 망할 것 같고 어려울 것 같은데. Казалось, что будет так тяжело, что в конце концов потерплю крах. 그리고 여기서 이제 많은 제사장들이 하는 이야기들은 예수님과 정반대 이야기를 하는데. Сейчас первосвященники и книжники говорят совсем другое, а не то, что говорит Иисус. 내가 이제 이틀 전에 6월절이라 인자가 십자가에 못 박기 위하여 팔리우리라. Да, Иисус говорит, вы знаете, что через 2 дня будет Пасха, и Сын Человеческий при этом будет на 그 распятии. 대제사장들은 모여서 무슨 얘기를 합니까? А что говорят первосвященники? 혹시 민요가 날까 명절엔 말자. Только не в праздник, чтобы не сделалось возмущение в народе. 그래서 그들은 명절에 예수님 십자가에 못 박혀 죽거나 그렇게 죽이거나 하지 않으려고 했었어요. Поэтому они не хотели убивать Иисуса во время праздника. 근데 결론적인 면으로 보면은 6월절날 예수 잡히시고 십자가에 못 박히시는 이야기가 나오죠. Но и по сути, если мы посмотрим, Иисуса схватили во время Пасхи и распяли во время 이 праздника. 세상에 어떤 여러 가지 어려운 일이 있어도 Знаете, какие бы трудности не были бы в этом мире, 하나님이 예언한 그 약속대로 그대로 이루어지는 겁니다. все будет происходить по тому, как Бог сказал. 이스라엘 나라가 독립된다는 것도 불가능하게 보였고. Так казалось, что израильский народ станет независимым, это невозможно. 근데 여러분 하나님은 그 말씀은 그대로 이루어진 겁니다. Но по слову Господа Бога все произошло. 근데 이제 우리의 삶 속에도 그렇습니다. То же самое в нашей жизни. 어떨 때 보면 하나님의 뜻대로 안 될 것 같고 우리가 하는 것도 잘 안 될 것 같은 그런 마음이 들 때가 참 많습니다. Порой нам кажется, что у нас не получится, даже по воле Господа Бога, что у нас не получится. 그리고 주변에 볼 때는 다 안 될 것 같아도 И даже если все, что
вокруг, и у нас есть, кажется, что не 결국 получится, 하나님 뜻대로 이루어지는 걸 우리가 참 많이 경험을 하고 있습니다. но мы можем часто испытывать, что все происходит в конце концов по воле Бога. 그러니까 이제 우리가 하나님의 말씀이 옳으냐, 내 생각이 옳으냐. Тогда слово Господа Бога правильно или мои мысли 그러면 правильные? 사탄은 계속해서 우리 마음 속에 하나님 말씀대로 안 될 것 같고 이루어지지 않을 것 같은 생각을 우리 속에 계속 집어넣어줍니다. Сатана всегда нам дает такие мысли, как будто у нас ничего не получится, что все закончится провалом. 저는 지금까지 무슨 일을 할 때마다 Знаете, чем бы я до сих пор не 그런 занимался, 경험을 참 많이 겪었습니다. я очень часто испытывал подобное. 저는 제 아들하고 한 번은 차를 타고 왔습니다. Однажды я ехал вместе с моим сыном в машине, 제 아들이 뭐라고 말하면 и что сказал мой сын? 아버지 고려대학에서 우리가 집회를 하려고 해요. Отец, мы хотим провести семинар в университете Курё, 사람 너무너무 반대를 해요. но очень многие люди противятся нам. 우리 포스터를 붙이면 막 다 떼버리고 Когда наши плакаты мы клеим, тогда 막 срывают 학교 их, 제 항의 우리 집회 못하도록 하려고 하고 и представители университета не хотят помешать нам. 그 제 아들이 고려대에서 집회하는 거의 불가능한 것처럼 이야기를 했어요. И он говорил, как будто невозможно провести семинар в университете Курё. 내가 제 아들에게 이야기를 했습니다. Тогда я сказал моему сыну: 영구야 너 내 이야기 좀 들어봐. Йонгук, послушай меня. 아버지가 복음을 위해서 일하는 동안에 Знаешь, пока я, твой отец, занимался делами 한 Евангелия, 번도 그냥 평탄하게 대본 적은 없었어. ни разу не было, чтобы все спокойно было 늘 приготовлено. 어려워서 안 될 것 같고 Всегда было тяжело и казалось, что 실패할 невозможно. 것 같고 Казалось, что все закончится провалом. 늘 그랬어. Всегда так было. 그래서 내가 잘 될 것 같아 시작해 본 적이 거의 없고 И ни разу я не начал не потому, что я думал, что 내가 получится. 복음을 이제 별별 방해할 일들이 많았었어. Когда я занимался делами Евангелия, всячески мне 근데 아버지가 그 препятствовали. 일을 그래도 계속 했을 때 Но когда я продолжал заниматься этими делами, 한 번도 내가 못 해본 적이 없었었어. ни разу не было, чтобы я не смог бы это сделать. 원래 하나님의 일은 사탄이 역사를 많이 하는 거야. Когда занимаешься делами Бога, всегда сатана очень сильно мешает. 사탄이 왜 역사하는지 알아? Ты знаешь, почему сатана мешает? 하나님의 역사가 일어날 것 같으니까 방해를 하지. Потому что он боится, что будет деяние Бога. 우리가 일해도 하나님의 역사 일어나지 않고 구원받으면 일어나지 않으면 사탄이 역사할 일 아무것도 없어. Но если бы мы этими делами не занимались, то сатана даже бы не думал мешать 제가 이제 нам. 그렇게 아들에게 이야기를 했습니다. Таким образом, я говорил с моим сыном. 그날 아들이 마음을 새롭게 가졌습니다. И в тот день мой сын поменял свою душу. 내 생각하고 주의 생각이 다르니까 Мои мысли и мысли Бога 내가 отличаются. 볼 때 어려울 것 같고 내가 볼 때 안 될 것 같지 주님 보시면 다 될 것이구나 그렇게 알았습니다. Да, он понял, что когда я смотрю, кажется невозможно, но для Господа Бога нет ничего 제 아들이 невозможного. 그 학교에 집회를 했습니다. И тогда мой сын провел там библейский семинар в этом 굉장히 университете. 많은 사람들이 집회 와서 구원받고 변화된 걸 보았습니다. И многие люди пришли на семинар и получили спасение, и 이제 изменились. 그때부터 제 아들은 하나 배운 게 뭐냐면은 И с того момента, чему мой сын точно научился? 우리가 하나님 일을 할 때마다 늘 사탄이 역사해. Каждый раз, когда мы занимаемся делами Бога, сатана 근데 мешает. 참 중요한 하나님은 사탄보다 힘이 세 크신 분이야. Но важно о том, что Господь Бог, Он сильнее, чем сатана, и больше, чем сатана. 하나님의 역사할 때 사탄이 역사하지 않은 적이 없어. Ни разу не было, чтобы во время деяния Господа Бога сатана ничего 그러나 не 결국은 делал. 하나님이 이기시기 Но 때문에 в конце концов побеждает Бог. 그런 어려움을 결국 하나님이 다 이루셔. Поэтому такие трудности Господь Бог все 이제 решит. 그런 아들이 믿음을 얻었습니다. Такой вирус смог приобрести мой 그 сын. 다음부터 이제 아들이 복음 일을 한 동안에 많은 방해 어려움이 있어도 담대하게 일을 하니까 Да, с того момента сатана очень много раз ему также мешал, но он с дерзновением 아들이 шел 굉장히 вперед. 힘을 얻고 일하는 걸 볼 수가 있었습니다. Я мог видеть, какую он силу приобрел и мог заниматься 자, делами 이번에 저희들 Евангелия. 미국의 20개 도시에서 크리스마스 칸타타를 했는데 В этом году мы в 20 странах, городах Соединенных Штатов Америки проводили 그런 кантату. 큰 행사를 하는데 특히 LA 같은 7천 명이나 되는 사람들이 모여서 장소를 얻었는데 Чтобы проводить такое большое мероприятие, мы сняли, например, в Лос-Анджелесе зал на 7 тысяч человек. 그게 거의 불가능하게 보였습니다. И казалось, наполнить этот зал 근데 그 невозможно. 7천 명이 되는 그 자리에 꽉 차고 많은 구원받고 역사 이런 걸 보았습니다. Но места 7 тысяч человек были полностью закрыты людьми. 여러분 우리가 하나님의 복음을 전가하는 것은 어마어마한 크고 놀라운 것입니다. Кстати, то, что мы передаем Евангелие Господа Бога, это очень большое и 사단에게 удивительное. 사로잡혀 멸망을 받아야 할 사람을 영원한 청으로 인도하는 건 왜 이게 복된 일이 아니겠습니까? Да, вести людей, которые должны идти к гибели к Господу Богу, разве это не удивительное дело? 그러니까 이런 일 할 때마다 사탄의 역사하는 너무너무 당연한 것입니다. Поэтому, когда мы занимаемся такими делами, когда
сатана мешает, это нормально. 사탄이 역사하지 않을 수 없지요. Потому что сатана не может не мешать этому. 사탄이 역사해야 주님도 일하시지. Сатана должен действовать, тогда Бог также будет действовать. 그래 언제든지 주님 역사하는데 사탄은 역사하지 않을 때가 없고 Поэтому нет такого момента, чтобы когда Бог действует, сатана не 또 действовал. 사탄이 역사할 때 주님 역사하지 않을 때가 없는 И 겁니다. даже нет времени, чтобы, когда сатана действует, Бог не действовал. 근데 사탄보다 주님이 크시니까 항상 주님이 승리를 하시죠. Но Господь Бог больше, чем сатана, поэтому всегда одерживает победу. 우리 어떤 형제가 무전전도 여행을 떠났습니다. Один из наших братьев поехал в путешествие по вере без денег. 미국의 생전 가보지 않은 낯선 도시에 가서 한 달 동안 무전전도 여행을 했습니다. А в Соединенных Штатах Америки он поехал в такой город, который совсем не знает, и провел 근데 там 한 целый 달 동안 месяц. 하는 동안에 늘 이제 하루 종일 일단 오늘 어떤 집에 자지, Да, пока месяц путешествовал, он думал, где же я буду спать? 오늘 어디서 음식을 먹지, Или где же я буду есть сегодня? 그런 걱정들을 늘 하고 있었습니다. Такими мысли всегда его сопутствовали. 근데 한 달이 다 돼갈 때 형제가 무슨 생각을 했냐면 Но когда месяц заканчивался, о чем он подумал? 이상하다. Странно. 한 달이 다 되는 동안 계속해서 주님은 나에게 잠자리를 줬는데 Да, пока месяц заканчивается, да, Господь Бог всегда мне давал место для ночлега. 근데도 아침에 떠날 때는 오늘은 반 잠자리 안 줄 것 같고 Но каждое утро, когда выходил, мне казалось, что Бог мне не даст место для 오늘은 먹을 거 ночлега. 안 줄 것 같고 Казалось, что Бог мне не даст пищу. 오늘 하나님 역사하지 않을 것 같고 Мне казалось, что Бог сегодня не будет действовать. 늘 그런 생각 한 달 내내 했다는 거예요. Целый месяц он думал таким образом. 형제가 생각을 했습니다. И тогда этот брат подумал, 도대체 이놈이 누구야? интересно, кто же мне дает такие мысли? 내 안에서 안될같이 생각하는 이놈이 Тот, 누구야? который думает, что сегодня ничего не получится. Кто это же мне? 오늘 잠자리 안 줄같이 내 이런 마음 이렇게 이놈이 Кто 누구야? же создает во мне такую душу, что сегодня мне не будет места для 오늘 ночлега? 보험료 구원 안 받을 것 같고 내가 음식 주님 준비 안 해. 이놈이 누구야? Да, кто же мне говорит о том, что мне Бог ничего не приготовил, что ничего не 한 получится? 달 동안 쉬지 않고 나를 속였어. Целый месяц он без перерыва 한 달 останавливал 쉬지 않고 меня. 내 마음에 그런 마음을 일으켰어. Он без перерыва создавал мне такую душу. 근데 하나님은 한 달 내내 내게 음식을 주시고 잠자리를 주시고 복음 전하는 사람을 주셨어. Но Господь Бог целый месяц мне давал место для ночлега с человеком, с которым я могу общаться и передавать Евангелие. 영계가 전도 여행 갔다 오는데 굉장히 큰 힘을 얻고 소망을 얻은 것입니다. После путешествия по вере без денег он получил большую надежду. 그래 하나님 우리 가운데 살아 계셔. Господь Бог жив среди нас. 하나님 우리 속에 일을 하셔. Бог действует среди нас. 한 달 동안 계속해서 일을 하셨어. Он целый месяц действовал во мне, в моей жизни. 여러분 예수님의 일은 십자가에 못 박혀 죽으시고 사흘 만에 부활해 우리를 죄에서 구원한 그게 예수님의 일이었습니다. Дело Иисуса Христа заключалось в том, что умереть на кресте и через 3 дня воскреснуть. 아 제사장들이 명절에 말자 민요한 할까 한다. Но первосвященники сказали, давайте только не в праздник, потому что может быть возмущением в народе. 예수 그 이야기 듣고 아 이번에 안 죽을 수도 있겠구나. Когда Иисус это услышал, он мог подумать, значит я не умру в 아 этот 나를 раз. 안 죽일 수도 있겠구나. 막 그런 생각을 Да, 했겠습니까? как вы думаете, Иисус подумал, значит меня в этот раз не убьют? Вот так он 주님은 подумал? 그러지 않으셨을 것입니다. Нет, Иисус так не думал. 비록 십자가에 못 박혀 죽긴 하지만 Конечно, ему нужно будет быть распятым на кресте. 가시관을 쓰시고 채찍에 맞으시고 십자가에 못 박는 고통스러워 괴로운 것인 줄 알지만 Он знает, что надеть ярловый венец или когда его будут бить плетью, это больно и страдание 그로 будет. 말미암아 많은 인류를 죄에서 구원하고 Но через это он сможет спасти человечество от греха. 그 때문에 우리도 죄에서 자유를 얻고 구원을 받을 수 있었잖아요. И тоже благодаря этому мы смогли освободиться от греха и получить 이게 свободу. 얼마나 놀라운 일입니까? Разве это не удивительное дело? 그 주님이 가만히 생각하면 정말 아 내가 죽기를 잘했다. Наверное, Господь думает, хорошо, что я умер за них. 정말 오늘 복음을 전하고 구원받고 죄에서 구원하는 생각하면 얼마나 감사한지 모르죠. Так когда мы думаем о том, что мы можем получить спасение, мы действительно благодарим Иисуса. 하나님께서 우리 속에 이렇게 살아서 일을 하시는데 Господь Бог жив среди нас и действует. 그래 이제 제사장들이 뭐라고 말하든지 어떻게 계획했든지 간에 Неважно, что говорят первосвященники, как они планируют. 하나님은 유월절날 예수님 십자가 유월절 절기면 예수님 십자가에 못 박혀 죽으시고 Иисус умер во время Пасхи, 사흘 만에 부활한 놀라운 역사를 주님은 이루셨습니다. и через 3 дня Он воскрес. Такое удивительное деяние Он совершил. 그 역사는 구약 창세기부터 하나님이 예언해 오신 거고 그대로 돼서 И это событие Он предсказывал с книги Бытия даже и долгое время. 예수 십자가에 못 박혀 우리들을 죄에서 건지고 구원할 수가 있었습니다. Поэтому, умирая на кресте, Иисус смог спасти нас от греха и спасти нас. 우리가 거룩한 것은 거룩한 삶을 살아 거룩한 게 아니고 Мы святые не потому, что мы живем святой жизнью. 우리의 의로운 건 의로운 삶을 살아 의로운 게 Мы 아니면 праведники не потому, что мы живем праведной жизнью. 우리가 어떤 선한 삶을 살아 된 건 전혀 아닙니다. Мы не нашей доброй жизнью мы стали добрыми.
судьбами. 여러분 우리가 이런 은혜를 입는 것은 예수님의 십자가로 말미암아 되어진 것입니다. Такая милость могла только произойти через крест Иисуса 예수 Христа. 십자가에 못 박혀 죽으심으로 말미암아 Через то, что Иисус умер на кресте, 우리가 죄에서 자유를 얻고 мы смогли приобрести свободу от 예수 греха. 십자가에 못 박혀 죽으심으로 말미암아 И через то, что Иисус был распят на кресте, 우리의 저주가 끝났고 멸망이 끝났고 우리의 심판이 끝나버린 것입니다. наше проклятие, наш суд, наша гибель должна была закончилась на этом. 오늘 우리가 다 모든 심판을 예수님은 십자가에서 끝을 내셨고 Весь суд, который мы должны были пройти, Иисус на кресте 우리가 지는 остановил. 모든 죄의 형벌을 예수 십자가에서 담당하셨습니다. И все наказания, которые мы должны были получить, Иисус взял на себя на кресте. 그래서 우리가 하여금 예수님 안에 자유롭게 살 수 있던 모든 걸 갖추어 놨습니다. И теперь Он все приготовил, чтобы мы могли в свободе жить в Иисусе. 여러분 교회마다 십자가를 높이 달지요. 그렇죠? Каждая церковь ставит высоко крест, правильно? 왜요? Почему? 그 십자가를 바라봐라. Смотри на крест. 저기서 내 죄가 형벌을 받았어. Ибо на кресте закончилось наказание 내가 твое. 저주를 받은 그 저주가 저기서 저주가 끝이 났어. Мое проклятие, которое должно было быть у меня, закончилось на кресте. 저기서 멸망이 끝이 난 거야. Там закончилась твоя смерть. 저 십자가 나를 의롭게 했고 거룩하게 했고 깨끗하게 하신 거야. Этот крест сделал меня святым, праведным и чистым. 성경 우리에게 그걸 말해주고 있는 것이야. Об этом нам сейчас говорит Библия. 십자가 모양이 예뻐서 좋은 게 아니고 Крест, он не хорош, потому что красивый вид имеет. 십자가 잘 만들어서 예뻐서 좋은 게 아니라 Или не потому, что его хорошо сделали, 십자가 거기서 우리 죄의 심판이 끝난 것이기 때문에 а потому что на кресте наш суд закончился. 십자가를 바라보고 있으면 내 심판이 다시 내 속에 머물 수가 없는 거죠. Когда мы смотрим на крест, теперь наш суд не может быть у нас снова. 하나님 앞에 얼마나 감사한지 모르겠어요. Я за это очень благодарен Господу Богу. 다시 한번 마태복음 26장 처음 1절에서 5절까지 Да, и снова Евангелие от Матфея, 26 глава, с 1 по 5 стих. 예수님은 6월절에 잡혀 죽으실 걸 이야기했습니다. Иисус говорил о том, что его поймают во время Пасхи и убьют. 그 대제사장들은 6월절은 죽이지 말자. 민요가 날는지 몰라. А первосвященники сказали, давайте только не в Пасху, потому что может быть возмущение в 전혀 народе. 다른 이야기를 했습니다. Они говорили совсем противоположные 근데 вещи. 예수님은 약속대로 예수님 말씀대로 6월절에 잡혀 죽임을 당하셨습니다. Но Иисус по своему слову, он был схвачен в Пасху и распят во время 6월절 잡은 그 праздника. 양의 피를 문설주에 발라서 멸망을 면하는 것처럼 Как убивали агнцев и мазали на косяки двери и могли освободиться от 우리 смерти. 마음에도 예수님 피가 흘러져 있어서 내 죄가 사했다는 확신함으로 자유를 누리는 것입니다. Также в нашей душе есть кровь Иисуса Христа, поэтому мы точно можем сказать, что мы спасены. 다음 시간에 계속 말씀드리겠습니다. Я продолжу на следующей лекции. 감사합니다. Спасибо. 안녕히 계세요. До свидания.